Здравствуйте. Здравствуйте. Я бы очень хотела подарить вам цветы, просто потому что вы делаете великое дело. То, что вы делаете, это прекрасно, это безупречно. И для меня большая честь сегодня спеть эту самую песню для вас, для ваших близких и для всех ваших поклонников. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Спасибо. Ирина Дубцова. Позвони мне, позвони. Позвони мне, ради Бога. Через время протяни. Голос тихий и глубокий. Звезды тают над Москвой. Может, я забыла гордость. Как хочу я слышать голос, как хочу я слышать голос, долгожданный голос твой. Позвони мне, позвони. Без тебя проходят дни, что со мною я не знаю. Умоляю, позвони. Позвони мне, заклинаю, дотянись издалека. Пусть над этой звездной бездной вдруг раздастся гром небесный, вдруг раздастся гром небесный телефонного звонка. Позвони мне, позвони. Если я в твоей судьбе ничего уже не значу, я забуду о тебе. Я смогу, я не заплачу, эту боль перетерпя. Я дышать не перестану, все равно счастливой стану, все равно счастливой стану, даже если без тебя. Позвони мне, позвони. Ирина Дубцова. Спасибо огромное. Он позвонил? И продолжает звонить. Продолжает звонить? Счастье, и дайте да. ему 2 копейки от нас. Да. Он по мобильному вам? Я понимаю. Конечно, через телефон-автомат это гораздо романтичнее. Но сейчас уже... Но времена меняются, а прекрасная музыка живет вечно. Спасибо вам еще раз огромное. Максим. Спасибо.